Назначение на высокую должность для премьер-министра Украины для меня огромная честь и огромная ответственность. Я благодарен нашему президенту Виктору Федоровичу Януковичу за огромное оказанное доверие, за оценку результатов нашей работы. Президентом поставлено передо мной ряд очень серьезных задач. Это и реализация инфраструктурных проектов, это и внедрение современных технологии в жилищно-коммунальном хозяйстве и, конечно, масштабнейшая реализация проекта ⁇ Доступное жилье ⁇ Мы используем лучшие наработки, которые у нас сегодня есть, мы изучим лучшие наработки каждого региона Украины, опыт европейских стран и сделаем все для того, чтобы выполнить поставленные перед нами задачи. Также по поручению президента Украины, по поручению премьер-министра Украины сегодня... Перед активом области я представил вновь назначенного руководителя областной государственной администрации Дмитрия Валерьевича Колесникова. Дмитрий Валерьевич не чужой человек для региона. Он с Днепропетровщины начинал свою работу на рабочей специальности. Дошел до первого руководителя крупнейшего промышленного предприятия. Был первым замом 700-тысячного города первым заместителем министра промышленной политики, народным депутатом Украины, министром промышленной политики Украины, руководителем агентства по управлению корпоративных прав. Я уверен, что Дмитрий Валерьевич даст новый импульс тем программам, которые работают на Днепропетровщине и успешно справится со всеми задачами, которые ставит перед ним президент. Я с глубочайшей благодарностью воспринял свое назначение главой Днепропетровской областной государственной администрации. Это очень большая ответственность, и я это понимаю. Днепропетровская область, которую возглавлял последние почти три года Александр Юрьевич, экономически развитой регион. Область, которая занимала лидирующие позиции в региональных рейтингах. Область, как говорится, на ходу и область впереди. Моя главная задача – развитие региона, интенсифицировать, выполнять социальные программы в Днепропетровской области. Я в ближайшее время обязательно посещу все регионы Днепропетровской области, проведу совещания и дойду до каждой мельчайшей проблемы в нашей области. Я обещаю, что мои старания, мой опыт должны помочь Днепропетровской области в том, чтобы этот регион был лидирующим и дальше. Спасибо. Уважаемые коллеги, я отдельно хотел поблагодарить всю нашу команду за работу. Я своей командой считаю все почти 3,5 миллиона жителей области. Мы действительно работали как один коллектив мы ставили перед собой серьезные задачи и решали их. Это и рост экономики, и строительство новых объектов, и открытие детских садиков, и капитальный ремонт дорог. Отдельная благодарность руководителям каждого города, каждого района, руководителям промышленных предприятий, команде областной государственной администрации. Как одна команда мы проработали три года. Сделано очень много, но необходимо сделать еще в сто раз больше. И я уверен, что вместе мы это сделаем. Я изучу вопросы развития каждого министерства, каждой отрасли, которая сегодня я курирую. Это Мининфраструктуры и МинЖКХ. И обязательно по каждому направлению будет принята программа по повышению работы именно этого направления. С чего начнется ваш завтрашний день? Я сейчас детально изучу ситуацию в каждой отрасли, которая есть. Это жилищно-коммунальное хозяйство, отдельный вопрос. Особенно учитывая, что сейчас идет зима и работы как никогда много. Строительство. Я изучу программы регионального развития каждого региона области. Мы изучим лучшую практику зарубежную, лучшую, проведем обмен лучшими практиками между регионами. В инфраструктуре каждое направление железная дорога, порты, авиации. Каким образом увеличить эффективность и использовать максимальный потенциал. У Украины есть уникальный логистический потенциал и его обязательно необходимо использовать. То есть я свою работу начну с изучения ситуации по каждому направлению и разработки конкретной программы действий.